Если тебе неудобно, мы можем поменяться местами. Не хочу. Здесь шире, для меня нет проблем спать вместе. Какой ты смешной. Возлюбленный злится. Все вот эти слова твои, возлюбленный злится, оставь при себе. Могу кое-что спросить у тебя, а? Нет. Я все равно спрошу. Как ты, любя меня, когда твое сердце все еще у меня, будешь встречаться с ее гитом? Я тебя не люблю. Саваш, ты можешь лечь на спину, закрыть глаза и поспать? Да, и я больше не отвечу ни на один твой вопрос. Я каждую ночь думаю о нас перед сном, знаешь? О времени, которое мы провели вместе, о днях, что прожили вместе, думаю. Иногда рисуем рисунок на стене, иногда смотрим фильм. Resmi izliyoruz. Bazen müştemilatta uzanmış film izliyoruz. Bazen yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında. Иногда под небом, полным звезд, обнявшись, стоим и молчим. Потому что мы понимаем друг друга без слов. Ты ведь слушаешь меня сейчас, не разговаривая. А завтра я буду думать об этом. Мне достаточно того, что ты поделилась со мной этим мгновением. Спокойной ночи. Спокойной ночи.